Так, сегодня у меня Mazda CX-5, бензин, АКПП, и присутствует такой интересный звук в месте установки соединения коробки и двигателя. Заводи! Погрузи! Можешь глушить. Значит, такой вот звук. Предположительно, это маховик. Буду снимать и смотреть. Вот я снял коробку. Ну и вот наш маховик. Который ходит. Вот он. То есть в нем была причина стука. Ну вот я вот крутил. Вот он у меня лежит. Вот трещины по кругу. Вот кольцо. На нем тоже трещины от ключа.